Давным-давно жил у мельника осел. А когда осел состарился, выгнал его хозяин из дому. Обрадовался пес и пошел вместе со ослом. Шли они, шли, вдруг видят, сидит на дороге кот, грустный-прегрустный. Жила в одной деревне девочка, такая хорошенькая, что лучше ее и на свете не было. Мама и бабушка любили ее без памяти. Идет Красная Шапочка к бабушке в другую деревню, а навстречу ей волк. Старый мельник оставил в наследство трем своим сыновьям мельницу, осла и кота. Сняв шляпу перед королем, кот почтительно произнес: «Ваше Величество, примите в подарок этого кролика из лесов моего хозяина маркиза де Карабаса».